Обезьянка Пинчи. Самая очаровательная обезьянка. Она настолько очаровательна, что ее хочется взять в руки и погладить. А также она называется Эдипов Тамагин. Ее размер от 20 до 25 сантиметров. И она чуть больше моей ладони, а хвост длиннее в 2 раза. Вес не более 450 грамм. Занесены в Красную книгу. Живут в тропиках Южной Америки.